Привет, приветики! Сегодня поговорим о чихе. Каждый из нас чихает, каждый из нас бывает рядом человека, который чихает, и как себя вести. Меня не единожды спрашивают мои ученицы, даже и родители учеников: Анна Сергеевна, как себя вести, сколько раз можно говорить там «будь здоров», нужно ли говорить «будь здоров». Начнем сегодня с того, что как вообще нужно чихать правильно. Как вы думаете, мои дорогие, почему мы чихаем? Вообще принято чихать в левую руку, а не в правую. То есть мы чихаем или в сторону отворачиваемся, чихаем в левую руку, или же даже по этикету принято вот так чихать. Апч, апч. Вот так. Как вы думаете, почему не в правую руку, а именно обязательно в левую руку?